Так, это у нас какой? Здесь у нас тонировка, да? Да, это у нас тонировка. Здесь было принято установить радиаторы, потому что при оклейке машин не должно быть пыли. А так как тепловентилятор дует, все равно какая-то пыль поднимается и будет оседать. Поэтому здесь мы установили стальные радиаторы 33 типа длиной 3 метра. Подобраны по мощности, здесь их 5 штук. На это помещение вполне достаточно.